Здравствуйте! С вами Елена Балацкая и новая программа для красивой и стройной фигуры. Красивое, здоровое, стройное тело – мечта многих людей. Оно повышает самооценку, дает больше возможностей и делает нас более привлекательными. Наше тело управляется сознанием. Оно способно изменить наш обмен веществ, сделать тело стройным и замедлить процессы старения. И аффирмации, словно ключи к подсознанию, способны сформировать новые установки и создать желаемую программу, которая осуществит вашу мечту. Слушайте эти позитивные утверждения ежедневно, несколько раз в сутки, в течение месяца. Представляйте себе, что то, что вы слышите, уже произошло в вашей жизни. Прочувствуйте, проживите каждую фразу, каждое слово. Запрограммируйте свое сознание на стройность, здоровье и красоту. Я люблю себя. Я счастливый, здоровый и жизнерадостный человек. У меня красивая, стройная и изящная фигура. Стройность – это норма моей жизни. Принцип моего питания прост. Я допускаю в свой организм лишь то, что полезно. Стройность – это норма моей жизни. Я все делаю хорошо, и у меня все получается. Я люблю себя. Я счастливый, здоровый и жизнерадостный человек. У меня красивая, стройная и изящная фигура. Принцип моего питания прост. Я допускаю в свой организм лишь то, что полезно. Стройность – это норма моей жизни. С большим вниманием я отношусь к тому, как питаюсь, как ухаживаю и тренирую свое прекрасное тело. Стройность – это норма моей жизни. Да наполнится моя пища силой и энергией. Да принесет она мне счастье и благополучие. Я стройнею, и это прекрасно. Мне нравится заниматься спортом. Я повторяю ежедневно свои аффирмации и становлюсь стройнее и красивее. С каждым днем эти позитивные аффирмации проникают все глубже в мое сознание и становятся моей реальностью. С каждым днем эти позитивные аффирмации проникают все глубже в мое сознание и становятся моей реальностью. Я все делаю хорошо, и у меня все получается. С каждым днем я становлюсь стройнее и привлекательнее. Я умею ставить перед собой цели и достигать их. Я люблю себя. Любовь наполняет мое сердце. Моей любви хватит на всех. Я все делаю хорошо, и у меня все получается. Я здоровый, стройный и жизнерадостный человек. Я становлюсь стройнее и красивее с каждым днем. Я чувствую свое тело и умею вовремя расслабляться и восстанавливаться. Тело – это храм души, и поэтому я ухаживаю за ним и отношусь к нему с любовью. Мне нравится заниматься спортом. Я стройнее, весело и радостно. Я люблю себя и высоко ценю свою благословенную жизнь. Спорт приносит мне огромное наслаждение и чувство свободы. Я благословляю свою еду. Мой организм здоров и чист. Я восхищаюсь своим телом и собой. С каждым днем я становлюсь стройнее и красивее. Я благодарю за тело, которое у меня есть. Я выбираю стройность. Я выбираю здоровье. Я выбираю жизнь. С каждым днем я становлюсь стройнее и привлекательнее. Я благодарю Создателя за свое тело, за свои таланты и за свою жизнь. Я становлюсь стройнее и красивее с каждым днем. Я легко отказываюсь от сахара, выпечки и рафинированных продуктов, потому что мой организм имеет потребность в высшем вкусе. Мне нравится растительная пища. Я люблю овощи, ягоды и фрукты. Они насыщают мое тело жизненной энергией и нектаром счастья. Стройность –
Это норма моей жизни. Я благодарю Создателя за свое тело, за свои таланты, за свою жизнь и близких людей, которые меня окружают. Я становлюсь стройнее и красивее с каждым днем. Мне нравится заниматься спортом, ведь движение дарит красоту. Я становлюсь стройнее и красивее с каждым днем. Я здоровый, стройный и жизнерадостный человек. Я использую любую возможность для движения, осознанно принося пользу своему драгоценному телу. Я готовлю пищу с любовью и питаюсь спокойно и вовремя. Принцип моего питания прост. Я допускаю в свой организм лишь то, что полезно. Я становлюсь стройнее и красивее с каждым днем. Я смело вхожу в свою новую реальность и создаю свое прекрасное тело. У меня красивая, стройная и изящная фигура. Я ложусь спать вовремя и рано просыпаюсь, ведь каждый мой день пропитан солнечной энергией радости. Я становлюсь стройнее и красивее с каждым днем. Я люблю наслаждаться свежим воздухом и чувствую свое единение с природой. Все процессы в моем теле протекают гармонично. У меня сильный огонь пищеварения и хороший обмен веществ. Да наполнится моя пища силой и энергией. Да принесет она мне счастье и благополучие. Моя гормональная система в полном балансе и гармонии. Я здоровый, стройный и жизнерадостный человек. Я легко отказываюсь от сахара, выпечки и рафинированных продуктов, потому что мой организм имеет потребность в высшем вкусе. Я занимаюсь любимым делом и испытываю чувство радости и вдохновения от своей деятельности. Я готовлю пищу с любовью и питаюсь спокойно и вовремя. У меня красивая, стройная и изящная фигура. Я пью достаточное для моего тела количество воды. Душевное спокойствие – это естественно для меня. У меня красивая, стройная и изящная фигура. Мое сознание спокойно, как гладь лесного озера. Я ложусь спать вовремя и рано просыпаюсь. У меня красивая, стройная и изящная фигура. Я наслаждаюсь каждым мгновением своей жизни и каждый день получаю новый заряд сил, радости и вдохновения. Я здоровый, стройный и жизнерадостный человек. Я испытываю огромную радость от своего спорта. Каждая тренировка для меня – праздник. Я становлюсь стройнее и красивее с каждым днем. Я здоровый, стройный и жизнерадостный человек. Я наслаждаюсь каждым мгновением своей жизни и каждый день получаю новый заряд сил, радости и вдохновения. Я готовлю пищу с любовью. Она наполнена счастьем, радостью и милосердием. Такая пища улучшает настроение, исцеляет все болезни и продлевает жизнь. Я благодарю свое прекрасное тело за то, что оно служит мне и помогает выполнять мое предназначение. Лишние килограммы уходят легко и радостно. Я испытываю огромную радость от своего спорта. Я здоровый, стройный и жизнерадостный человек. Я стройнею, и это прекрасно. Мое отражение в зеркале радует меня, ведь мое тело очень красиво и привлекательно. У меня стройные ноги, подтянутый живот, красивые руки и очаровательная улыбка. Я теряю лишний вес каждый день. Я легко отказываюсь от сахара, выпечки и рафинированных продуктов, потому что мой организм имеет потребность в высшем вкусе. Я теряю лишний вес каждый день. Лишние килограммы уходят легко и радостно. Мои глаза искрятся радостью и светом. С каждым днем я становлюсь стройнее и привлекательнее. Я теряю вес и обретаю красоту. Я выбираю стройность. Я выбираю здоровье. Я выбираю жизнь. С каждым днем я становлюсь стройнее и привлекательнее. Я люблю свое тело. И чем больше я его люблю, тем более прекрасным оно становится. Я становлюсь стройнее и красивее с каждым днем. Силой мысли я могу творить свою реальность. И словно скульптор я создаю свое точеное, прекрасное тело. Я вижу, как изменяется моя внешность. С каждым днем
мое тело становится стройнее и привлекательнее. У меня прямая спина. Я люблю себя и свое драгоценное тело. Мое тело наполнено энергией здоровья и радости. Я люблю себя и свое драгоценное тело. Я пью воду с удовольствием. Она наполняет меня жизненной энергией и силой. Я чувствую связь с Творцом. Каждая клеточка моего тела наполняется божественным светом и любовью. Благодарю тебя, Всевышний, за все хорошее, что у меня есть. Я выбираю стройность, я выбираю здоровье, я выбираю жизнь.